У нас есть масса программ, интересных э, масса предложений, э, с помощью которых вы можете поступить на обучение. Слайд самому. Дальше академическая аустаушная теория. Предлагает сайт массу программ интересных, зайдите на этот сайт на кознакомку. В общем-то, в Германии существует, если вы знаете, и бесплатное обучение. То есть каждый университет требует определенные документы. Можно поступить в Германию в любой университет на бесплатное обучение. Разве что за семестр. В общем-то, естественно, что с вас могут потребовать за семестр это 50 евро за какие-то профсоюзные. Естественно, у вас будет возможность подрабатывать есть сроки, есть Каждая программа имеет свой, свой дедлайн. Вот. Также должен сказать, что как бы, старосты будут получать нас информацию и будут уведомлять всех студентов о реально существующих возможностях программы. За деталями всегда обращайтесь к нам в 400 раз. Um, да -да, есть стипендия Erasmus Mundus, она называется. Дедлайн. Uh, Понятно, что такое дедлайн? Нет, Это крайний нет. срок подачи заявления. 31 uh, декабря. И uh, студенты немецкого Не направления знаю. имеют возможность подать свое заявление на стипендию Erasmus um, Mundus. Есть сайт, естественно, и нужные документы находятся на этом сайте. Um, также Фрай Университет Берлин. В Берлине также можете подавать свою заявку на а, стипендию. Стипендия дает возможность, естественно, учиться в университете. То есть либо это в университет, либо это да. там с этим. идет другой э, университет при темах, по-моему, так называется. Это не важно. Также, если вы планируете обучаться, к примеру, в Британии или в США, в Германии, то университет может с вас потребовать такой сертификат, как курсы TOEFL. Слышал кто-то о TOEFL? Вот. Стоимость 175 долларов, можно за в Киеве, если это предварительно все записывается и сдаете. Да, заходите. То есть, каждый университет... В Германии, допустим. В Германии возможно обучение как и на немецком, так и на английском. То есть, если вы на английском будете обучаться, вас потребует. А притажный университет требуют определенные э, поинты английского языка. Так. Сейчас у нас есть возможность э, поездки в Польшу. Это одна очень элементарная программа, называется она Стади Poland. Э, вот. Все, что вам нужно, это получить от профессора несколько рекомендаций, загранпаспорт, это все отсканировать, заполнить аппликацию на сайте, и у вас появится возможность попутешествовать по Польше около двух недель. Все это оплачивается организатором. Разве что вы заплатите только за свое передвижение по Украине и все. Все питание также обеспечивает Польша. Также конкурс Goethe-Institut огласил э, ми наибольший вклад в данный урок с немецкой мовы. Э, то есть, если кто разрабатывает уроки немецкого языка, можно посоревноваться э, и получить возможность э, посетить Берлин летом 2012 года, если ваш урок э, жюри сочтет очень удачно. Я вам расскажу про программы, э, и возможности обучения в университетах Великобритании и США. Прежде всего, нужно учесть, что подобные программы проводятся либо самими университетами, либо непосредственно правительственными организациями, например, либо British Council или American Council, которые оказывают материальную помощь для тех, кто проходит успешный отбор. И в дальнейшем получает возможность обучаться в университете, соответственно, в Великобритании или США. Эти программы могут на протяжении всего года. То есть, программы... То есть, ряд программ, которые либо начинаются, либо заканчиваются постоянно на протяжении всего года. Большинство из них открывается где-то в октябре и заканчивается в конце ноября. Но так как уже наступил ноябрь, Поэтому на сегодняшний день количество программ ограничено. Но не стоит отчаиваться, потому как в декабре начнутся, будут открыты прием заявок для поступления на либо осенний, либо весенний семестр и на другие курсы. Что касается университета США, предметов. В принципе, для того, чтобы поучаствовать в конкурсе, основные требования и идеи. Конкурсы и отбор проходят чаще всего в три этапа. Первый этап – это заполнение анкеты. Заполнять анкету очень часто позволено в онлайн режиме, то есть вы заходите на сайт данного либо университета, либо программы и самостоятельно заполняете онлайн анкету, после чего она отправляется либо посредством интернет, либо распечатывается и вы относите эту анкету в ближайшее официальное подразделение. Ну вот в Николаеве у нас есть подразделения, которые могут предлагать нам программы и в Одессе, то есть далеко я так не придется. После того, как вы подаете аппликационную форму, заполненную, происходит предварительный отбор. Предварительный отбор, отбор осуществляется либо представителями британской или американской рады и совместно с представителями способства, либо уже непосредственно в университет, опять-таки зависит от программы. После того, как проходит отбор, Компетентные еще менеджеры отбирают претендентов, которые в дальнейшем, которые в дальнейшем будут уведомлены с помощью email рассылки о том, что они прошли на следующий этап. Следующий этап заключается в собеседовании или интервью. Собеседование проходит чаще всего в Киеве, но для некоторых программ возможно прохождение собеседования по телефону. То есть представители этой программы, либо преподаватели из университета, которые вас интересуют, звонят вам и общаются на тему, зачем вы хотите поступить, какие у вас цели, какие намерения, что вас побудило, что вы узнали, ну, как вы можете себе представить интервью, опять-таки, если вы уже прошли все успешно и хорошо. Третьим финальным этапом является сдача экзаменов. Сдача экзаменов чаще всего бесплатна, То есть тот же TOEFL или IELTS, если это касается британских вузов, обычно стоит порядка 1400 или 1450 гривен за один экзамен. Если вы будете сдавать эти экзамены в рамках конкурса, вы сдаете их абсолютно бесплатно. То есть не покрывается сдача этих экзаменов. Помимо языковых экзаменов, иногда для некоторых специальности требуются профильные экзамены, но это довольно редко, в основном либо экономические, либо юридические дисциплины, что, в принципе, нас мало касается. Но действительно, нужно об этом знать и иметь в виду. Карьеры, ну и, собственно, получить собой в Америке абсолютно бесплатно, я считаю, мечта каждого студента. В общем, если подробнее коснуться документов, Прежде всего, стоит упомянуть, что дедлайн этой программы 1 декабря. То есть времени еще предостаточно, но действовать нужно начинать уже сейчас. Для того, чтобы поучаствовать, вам нужно заполнить анкету. Так, помимо анкеты, вам нужно написать эссе. Эссе ну, это такое небольшое сочинение, краткая форма, порядка, наверное, 450 слов, 500 слов, в котором вы обосновываете свое желание обучаться в США, обосновываете свое желание обучаться именно непосредственно для этой специальности, ну и пытаетесь, конечно же, представить себя с лучшей стороны. Так как обучение в США, как и в любой другой стране, обладает некоторыми специфическими формами, ну, не формами а отличаются чертами, то не стоит забывать о одноклассной деятельности. То есть даже для жителей США, когда они поступают в университет, и обязательно является определить то, чем они увлекаются, свои хобби, то есть своя неурочная деятельность. Здесь это тоже играет очень важную роль. То есть все, что может касаться волонтерства, какой-то благотворительной другой деятельности, написания статей, научной деятельности, хобби, там, спортивные достижения, это все, продемонстрировать. То продемонстрировать, чтобы выделить свои стопы и показать, какой вы все-таки замечательный студент. Вот. Помимо эссе вам необходимо будет написать, э, извиня, не написать, собрать рекомендационные письма, рекомендации от ваших преподавателей, работодателей, ну, так как курс преподавателей, которые могут вас охарактеризовать э, как положительного студента с лучшей стороны. Э, значит, э, остальные документы это в принципе формальность и несложно, это основное. И при заполнении этих форм происходят три стадии отбора, о которых я уже упоминала. И те, кто успешно пройдут отбор, летом за счет программы едут в Стамбул, где будут, будут прокоординированы, будут даны материалы для того, чтобы успешно, ну, чтобы соответствовать уровню обучения в США. И после этого в осенью вы отправляетесь в Штаты на год. Вот. Собственно, за более подробной информации вы можете обратиться к нам в 402. Мы все с вами еще обговорим. Я вам покажу сайт, и вы можете поучаствовать. Опять же, это все бесплатно. Программа покрывается стоимость проживания, обучения, питания и, по-моему, даже виза. Перелет США. Виза для студентов бесплатно. Вот. Следующая программа заинтересует студентов 4-5 курса. Значит, эта программа тоже от одного из американских университетов, но этот университет располагается в Будапеште. И благодаря этому диплом, который они выдают, признается как в Штатах, так и в Европе. Этот университет предлагает массу курсов. Вот брошюры по некоторым из них вы можете с ними ознакомиться позже. Тут, в принципе, система отбора очень схожа. Вы заполняете анкету, Пишите CV, то есть это ваше резюме. Список ваших достижений, где вы учились, когда вы учились, где вы, возможно, работали, Ваши, список ваших публикаций, участие в конференциях, все это необходимо уточнить, все это необходимо привести в пример, обосновать, чтобы продемонстрировать опять-таки свою характеристику положительного ответственного студента. Кроме того, понадобится выписка о ваших оценках то есть немаловажно является клинический высокий уровень. Потом, э, это, значит, стипендия для участия в Центральной Европейском Университете, может быть, нескольких вариантов, это либо полная стипендия, которая покрывает полоски обучения, пребывания, проживания, питания, либо частичная стипендия, которая обеспечивает, допустим, либо проживание, либо обучение. И в так, в таких стипендий порядка около 7 штук, и каждая все более и более решает покрытия затрат, то есть чем успешнее вы будете по сравнению с остальными, тем выше, естественно, ваша стипендия. В этой программе вы можете подавать заявку на несколько дисциплин, то есть не на одну, а на две, что, конечно, отличный <связать> шанс. Одна будет основная, вторая дополнительная. И в том случае, если вы на основную не проходите, вы еще участвуете в отборе на дополнительную дисциплину. Вот. И по поводу Великобритании. Сейчас еще до 25 ноября открыт, а, кстати, по этой программе дедлайн 25 декабря. То есть еще такие время тоже достаточно. Проходит конкурс для кандидатов 4-5 курса для прохождения магистрского курса в университете Кембриджа. Эта программа уже, в принципе, подходит к концу, но все-таки, если постараться, еще можно успеть. Дедлайн 25 ноября. Значит, коллежам предлагаются годовые стипендии на прохождение магистрского курса за такими, по таким дисциплинам, как Development Studies, Education, Public Law, Social Anthropology. Здесь для того, чтобы пройти отбор, вам необходимо иметь очень высокие политические показатели. Вам необходимо продемонстрировать себя как лидера, как человека, который способен в дальнейшем влиять на формирование мнений в стране. То есть это программа для тех людей, которые в дальнейшем будут, ну, не знаю, управленцами, возможно, как-то связанными с какими-то фондами, с властью, либо с волонтерскими организациями, то есть для сильных личностей, которые могут принести, сделать свой вклад в развитие страны. Значит, для того, чтобы поучаствовать в этой программе, необходимо заполнить опять таки аппликационную форму. Это все находится на сайте. Если вас эта информация интересует, подходите к нам в отдел. Мы все с вами обговорим. Я дам вам подробные адреса. Да. Ну, еще наше дело регулярно отправляют студентов за Это Польша, Австрия, Германия. Собирается специальная комиссия, на которую есть определенные требования. Это, например, автобиография и загранпаспорт. Также может рекомендация от учителя. Практически раз в год чаще собираются такие комиссии, и студенты отбираются для поездки за рубеж.